родные одесситы, милая и родная Одесса, мама. Сегодня я за тысячи километров от Одессы, но я стою на променаде Одессы. Мы только что поставили якорь сердца Одессы здесь, на этом променаде, в Клайпеде, рядом с морем. Я очень рад, что сегодня якорь Одессы 5 минут назад нашел свое место именно здесь, в Клайпеде, на променаде Одессы. Сегодня Одесса бросила якорь в Клайпеде. Сегодня сердце Одессы уже бьет здесь, на этой променаде. Поздравляю всех вас с вашим праздником, с нашим праздником. И я верю, Одесса, как и Украина, победит. Я верю, когда мы в скором времени встретимся с вами в Одессе, вы выдержите, вы победите. Мы вас верим, мы вас любим. С днем рождения, дорогая, родная, любимая Одесса!